Пустота. Ради чего мы живем? Заброшенные места. По-моему, мы все понимаем. Всегда понимаем. Кто знает, чего мы ищем? Еще один герой. Еще одно бездумное преступление. За занавесом, в пантомиме. Не говори. Кто еще захочет это выдержать? Представление должно продолжаться. Представление должно продолжаться. В моей груди рвется сердце. Мой грим осыпается. Но моя улыбка всегда у меня на лице. У нас было 2 пакетика травы, 75 ампул мескалина, 5 пакетиков диэтиламил лизергиновой кислоты или ЛСД, солонка наполовину наполненная кокаином и целое море разноцветных амфетаминов, барбитуратов и транквилизаторов.